Был секретарь нам, комиссии. Не рядовой член комиссии, а секретарь комиссии. Это второе лицо после председателя. Его делегировала комиссия к нам с целью изучения обстановки после того заседания, которое есть в Ютубе. Там, где встает представитель Киев Парк и нам внимание, нам внимание, внимание! И, нам и говорит следующее что наш кооператив давно уже не использует земельные делянки по назначению, а занимается коммерческой деятельностью. А что это значит? Размещение моек, шиномонтажей, развал схождения, замена масел и так далее. Я когда задал вопрос секретарю комиссии транспортной, который был у нас, и как его? Задерейко, Андрей Иванович. Задерейко, Андрей Иванович. Я говорю, надо привлечь к ответственности этого представителя. Это наглая ложь. Он говорит, я вас услышал. Нет, он сказал, что вы имеете на это право, можете... Нет, он, он, мне, он мне ответил, я вас услышал, я это доложу. Кстати говоря, довольно объективно, судя по его поведению, он подошел к этому вопросу довольно объективно. Следующий момент. До того, как писать вот эту петицию, до того, как писать эту петицию, Леонид Анатольевич и члены правления, и члены и уполномоченные посетили последнее пленарное заседание Киеврады и встречались с рядом депутатов в том числе с Татьяной Ивановной Мелиховой, секретарем фракции ПЮ, которая прямо нам сказала, что это технология, по которой действует уже не один год Киев транспорт сервис, когда забирает под свое ведение стоянки, а потом в установленном порядке передает их под застройку. Криворуська Тарас Григорьевич, наш депутат, куда мы входим в избирательный округ его, устроил нам встречу у заместителя, куратора этих всех направлений, в том числе Киев Транспорт Сервиса. Я не буду перечислять всех его функций. Один из замов, ну, некоторые говорят, что это первый зам Плечка. я, я не слышал такого статуса, что он первый. Товарищ Поворозник. Поворозник Николай Андреевич. Поворозник Николай Андреевич. Мы зашли туда в шестером, в его кабинет, благодаря депутату Криворучка. Он нам сделал эту встречу. И он нам прямо сказал, что я сейчас звоню начальнику, э, директору коммунального, не начальнику, а директору коммунального предприятия Киев Транспорт Сервис и говорю, чтобы он разорвал договор с Борисфеном, чтобы не было впредь этих бандитских. Трижды били морды нам. Да что это такое? Кто будет отвечать за это? Извините. Это что за бандитские нападения? Кстати, когда мы заявили это секретарю транспортной комиссии, который был здесь, он говорит, я об этом не знаю. Он так он сказал. Он говорит, я об этом впервые слышу. Вот что творится, вот просто Леонид Анатольевич, он немножко полный беспредел. Но у нас большие достижения, большие успехи в этом направлении. До того, как писать вот эту долгую петицию, которую он вам читал, он, он в составе наших инициативной группы, вот стоят наши товарищи, направили письмо на имя Кличка, на имя депутата Верховной Рады Чумака, куда входит избирательный округ наш, и уже пришел ответ от чумака. Мы не взяли его Я сюда. Да, не, не взяли. Не взяли. Он надо было зачитать. Где он требует? От кличка. Он есть на видео. Это есть ответ. На, видео. на видео можно смотреть. Ну, это письмо, содержание письма Чумака кратенькое. Ну, естественно, готовил это. Готовили его помощники. Он подписал, потому что депутат Верховной Рады, вы же понимаете. Вот. Чтобы дать ответ в течение, ну, установленный срок, вы знаете, месяц. Это для обычных, Нет, это для депутатов, а для депутата, депутата, депутата Верховной Рады 10 дней. 10 дней. 10 дней. Да. Чтобы что он да, в установленные и сроки дал не ответ не да. на кличку депутата Верховной Рады Чумаку и нам. Вот уже счет пошел. И еще один момент очень важный, о котором я хотел бы сказать. Что поход в Возеокадастр нашего председателя, я считаю, довольно успешно Это уже он скромничает, но Почему? там 99%, 99%, что нам коэффициент снимут, и наша плата за э, место останется прежней. Я думаю, для, для всех это немаловажно. Я, я думаю, что 99% планируется. При я, определенных да, условиях. При определенных условиях. Да что мы добивались, мы свою громадку зарегистрировали. Всей ну, а, значит, мы листы <coughs> по ведомому ну, не отправили. Но все регистрации а, на них хотели. приходит... от на, нас не Тогда признают. Тогда Если... договорить Григорий Вячеславович. Ну, да, это же ну, ну, тут перекрестные разговоры. Мы, мы же, да, мы же не... Не, ну, как... Я буду отвечать, ну, нас они не, не признают, но мы отправили. Ответы есть. ссылались на Конституцию, туда-сюда. Ну, это, да, это, да. это все... Доб... Я на все ведет, отвечу вопросы. Поэтому их все надо. Все надо завою. Да. Я отвечу. Я забыл, ты меня выбил, я забыл. Ну ладно, вспомню, скажу. У меня уже тоже с этими всеми событиями в голове. Ну, да. если есть вопросы, задавайте еще вопросы. Или вот еще хочет Инна нам что-то добавить. Добавьте. Давайте Ирина, еще добавьте, вопросы, может. Ну, может, вопросы какие-то есть. Как а уже вот повестку всю хотел... выполнили? Ну, да, послушайте меня. А повестку разве всю выполнили? Можно я... Вас да, пожалуйста, слушаю? конечно. Я слушал внимательно. Это секретарю